сегодняшнего матча, оценка болельщиков, да, команда, когда уходила с поля, они аплодировали, поддерживали команду. Я думаю, это показатель, что команда выходила сделала все для того, чтобы был результат тот, который нам нужен. Пожалуйста, запитание. То, что мы вас запитали бы, то вы не можете говорить, потому что вы не имеете, напевно, права комментировать судейство, но на самом деле на трибунах практически целый матч очень э, негативно. Оценка болельщиков это показатель. Здесь болельщики знают, видели футбол, видели футбол хорошего уровня. Мне не дали оценку, я не имею права об этом говорить. У нас Обратитесь, наверное, Олег Борисович, в спортивный арбитраж в глазам Все. мы последовательно. Все. Знаете, есть специально обученные люди, которые этим занимаются.

думаю, что можно будет задуманным якостью? Конечно, я сама отдача, желание, мы даже содержанием игры я доволен, даже матч проигран, но все равно ребята старались в меньшинстве, вы видели, старались играть в футбол, мы не свалились на навал, можно было просто сзади ставить бить вперед, но ребята старались разыгрывать какие-то комбинации, но понимаете Полтава тоже не зря дошла до полуфинала Кубка и команда очень хорошо организована технически оснащенная, много ребят с Мариуполя, много ребят поигравших в все-таки наша команда, я считаю, по содержанию игры, переиграла команду соперника. Абсолютно, Абсолютно. с вами согласен. Есть такие матчи, когда просто душа болит. Сказать то, что мы бы хотели сказать, это не эфирно. А поблагодарить нашу команду за самоотдачу, за хорошую игру, это наша обязанность сегодня. Поэтому мне с кем вам помогут то же самое я ребят похвалил, поблагодарил за желание, самодач. Даже содержание игры я где-то удовлетворял. Спасибо. Дякую ему. Готовимся